Всем привет, ребята! Сегодня я делаю такой тур на прохождение игры 99 ночей в лесу. Вот, я уже захожу, и я буду играть с рандомными людьми. Вот, я играю на компе, поэтому... Немножко плохо играю. Вот. Немножко плохо. Вот. Так, заходим. Играть. У меня скин такой, прям... И 5 прям создаю, я буду играть, давайте 4. Буду играть с разными там, вообще с разными людьми. И обновление через 2 часа очень жалко. Вот со мной какая-то девочка. Вот, будем играть с этой девочкой, наверное. Но ко мне никто не заходит, поэтому давайте, ну, куда-нибудь пойдем там. Так, заходим немножечко. Ждем. Вот, я не знаю, вдруг девочка с подругой, с другом, там, я не знаю. Поэтому... Вот, ну, короче, заходим. О, я с каким-то пацаном, это уже классно. Вот. Поэтому сейчас с ним буду играть. Вот. И с какой-то девочкой, это тоже прекрасно, прикольно, клево. Вот втроем, это, кстати, тоже классно. Вот. Поэтому, ну, сейчас будет такой туторчик, такой небольшой. Я играю с компа, поэтому вот. Вот это у нас загрузка. Все, идем. Так, девочка у нас тоже загрузилась. Как? Сейчас идем. Это у нас разожгли огонь. Идем. Так, идем вперед. Так. И теперь вот так нажимаем, чтобы у нас рубилось дерево, конечно. Нам надо типа довести огонь до 100, чтобы у нас карта стала больше. Сейчас, подождите. Вот. Теперь достаем мешок. Вот тут у нас волки, поэтому... Вот видите, у нас довели как бы до 100 огонь, у нас вот такой вот эффект появился. Вот. Сейчас мы забираем дерево. Это буква Ф. Вот. Ой, у нас уже кто-то погиб. Вот. У нас тут вообще все легко. Вот, мы начали растить. Теперь здесь волки. Вот у нас там... Так, все, бежим к огню быстрее. Так. Так. Отправляем проехание. Тоже фэмбуковка. Сейчас мы ее найдем. Вот она. Вот, это очень громко. Мне это как бы не очень нравится. Ой. Бежим. Я хочу забраться на вышку, поэтому бежим на вышку. Со мной там здесь пацан. У него копье.
Ой. Ночь приближается, и я вам так скажу, в первую ночь у нас никто не... у нас никто как бы не приходит, олень не идет. Вот. Вот, идем. Пока я на вышку понимаю, 100 лет пройдет. Переворачиваем. Это вообще будет долго. Вот, ну, вообще просто легко вот так вот идти. Это значит, пришел олень. Жалко. Ой. Ой, блин. Вот. Мне почему-то смешно от этого. Это коня. Вот этого. Я не знаю, что делать. Он может, кстати, на вышку подняться. Я не знаю, что случилось. Вот его как бы невозможно убить. Да блин! Короче, я сейчас заберусь и типа сейчас для вас это будет как секундочка. Наверное. Я не знаю, что будет мне. Все, уже пришел вечер. Поэтому. А мы только поднимаемся на вышку. Костер почти потушен. Значит, нам надо как бы... Это, знаете, типа как у вас зарядка садится на телефоне, там на компе, это вот точно так же. Ко мне подошел, наверное... А, нет, он не со мной будет. Он, наверное, не понимает, что я стою. Все, у нас сейчас может потухнуть огонь. Вот. Он тухнет уже. Типа, если он потухнет, мы больше не в безопасности. У меня все глючит. Почему я всегда слышу рыканье волков? Огонь потушен, вы больше не в безопасности. Вот. Я не знаю, нас девчонка, наверное, ливнула. Сейчас посмотрим. А, вот нас все ливнули, поэтому сейчас у нас... Короче, я одна не умею, как умею играть, но не умею. Поэтому мы просто умираем. Сейчас. Вот, мы умираем. Мы умерли. Вот, и... так, теперь просто выходим. Просто вот. И перезаходим. Все. Все, со мной... Нет, со мной кто не играет. Я не знаю, наверное, создам 5 человек. И хочу, чтобы были все девочки. У меня скин такой не очень. Вот, ну, это уже лучше. У меня 213. У девочки 22. Я вообще играю на телефоне, поэтому у меня на телефоне 36 дней, поэтому типа...
прикольно очень. Я как будто бы одна, но должны присоединиться девочки. Так, теперь поворачиваем. Поворачиваем. И теперь выбираем топор. И даю вам совет, что топор, типа, если у вас нет хорошего топора, или топора, короче, топора, если у вас нет хорошего, то тогда советую, если вы с кем-то играете, то вдвоем рубить дерево, потому что так будет быстрее, и вам будет легче и удобнее. Вот, это совет для начинающих. Вот, ну, типа, эти девочки незнакомые, поэтому я не могу. Еще у нас такой вот это вот ну, короче, вот эта вот штучка. Это у нас верстак, который можно улучшить, и который надо кидать железо и дерево, потому что, чтобы можно что-нибудь построить. Вот. И сейчас мы будем выкидывать это все. Вот, и можно типа что-нибудь построить, у нас 3 дерева. И крафт карты. Вот мы скрафтили. Можно ее куда-нибудь вот сюда поставить. Опа. Ой. Вот и ставим карту. Типа, вот. Я не знаю, как его поставить. Вот, мы поставили карту, и вот. Вот так вот у нас получается. Ой. Короче. Еще без еды вы просто здесь не выживете. Вот, потому что, как бы, если вы не будете есть еду, вот видите, вот сбоку, вот так, вот такая вот штука. Вот эта вот штука, она типа, это еда, у вас показывает, сколько у вас еды, поэтому советую есть. Вот. Еще у феи можно покупать всякие там семена. Сейчас нажимаем. Это у нас ягоды, мы их забираем. Вот, я не знаю, что за звуки. Вот, и у нас на 4-й день к нам придут убивать нас культисты. Культисты, это их надо тоже убивать, это плохие люди, которые вас убивают. Вот, и поэтому их надо убивать. Вот, и это... Ой, у нас здесь волки. Поэтому давайте побежим. А чё он за мной гонится? А, это он не за мной гнался. Вот, и сейчас мы выкладываем. Вот это мы можем поесть. Вот есть это Е. Где у нас Е? Так, ищем букву Е теперь. Ну, как бы можно вот это поесть и добавить в магазин. Магазин это мешок, типа. На М тоже называется. Вот поэтому можно вот так вот перетащить. Ой. Все, я побежала так за сундучком.
так вот побежим. Так, тут у нас прыгаем. Ау. Здесь просто сундук. Вот тут у нас дерево. Вот видите сундук. Вот открываем, и тут у нас может попасться хороший мешок, хороший топор, старый фонарь. О, ливарьер. Отлично. Взять это у нас Е. Вот. И как бы мы берем их, и у нас теперь есть, видите, ливарьер. Вот я могу типа стрельнуть так. Стрельнуть это у нас буковка. Я перезагрузить. Вот мы наводим и стреляем. Должны стрельнуть, но я не понимаю. Вот видите, мы наводим и стреляем. Поэтому его лучше убрать и не тратить свои патроны. Как бы их лучше не тратить. Вот. О, тут у нас есть мясо. Это, если что, мясо. Вот. Поэтому, типа, вы можете не переживать. Потому что, типа, что это за штука? Вот. Есть, это у нас Е. Вот мы сейчас забираем. О, у девочки тоже ливарьер попался. И вы спросите, почему, типа, мне не познакомиться с этими ребятами? А я вам отвечу, что я не могу с ними познакомиться, потому что это могут быть всякие мошенники, вот, поэтому советую вам не знакомиться. И все, теперь мы бежим, потому что уже ночь. Сейчас могут заспамниться. Ой, ё-моё. Да ё-моё. Я голоден, это, вот видите, это очень плохо. Теперь можно бежать. Так вот. Так, а где у нас костер? Нас скрафтили компас, поэтому огромные спасибки. Так, как отправить хранение? Это Ф. Так, Ф это вот я отправила им мяско. Вот и они могут как бы его съесть. Сейчас, если я сейчас, видите, я умираю с голода. Как бы я жарю его. Все, теперь можно его... Все, видите, я умерла. Чтобы меня спасти, вам нужно взять бандаж. Вот, и меня девочки могут вряд ли вот эти спасти. Вот, и смотрите, вот у нас 3 дня, и вот у нас прибавляется еще 1 день, потому что у нас есть кровать, как бы. Если у нас есть кровать, то мы этого... Вот. У нас прибавляется по 1 дню. Если у нас мальчик, то у нас прибавляется еще 1 день. И вот, если так,
Вот видите, вот это вот озеро, я показываю мышкой. Вот озеро, вот там супер-пупер лягушка. Если вы ее убьете топором, копьем, или барьером, или прочими всякими штуками, то она у вас, то она у вас может умереть, и после того, как она умрет, с нее выйдет еще 2 или 1 синяя лягушка, и после синей лягушки выйдет 2 обычных зелененьких, вы тоже их убьете, вот, и у вас, может быть, попадется ключ, вот, поэтому вот так вот советую. Карта, вот сейчас наберу. Вот это у нас карта. Вот, я умерла из-за того, что у меня, типа, еды очень мало. Вот, и сейчас я не знаю, может быть, меня не возразят. Сейчас посмотрим, что они писали. Вдруг это даже не они писали. Да, это не они писали. Так. Я уже, наверное, просто сейчас... Я, наверное, просто перезайду. Вот, потому что я, типа, умираю. Потому что они меня не возрождают. Им нужен бандаж, чтобы меня возродить. Вот, и здесь еще есть очень много разных игр. Даже кто вот вообще новичок в Роблоксе, не то что в этой игре, а в Роблоксе, что здесь есть много разных игр, типа, там, вот такая есть, вот такая, это мертвая, нет, не мертвая рельса, простите, Вот, типа, здесь есть поддельный Майнкрафт, вот такие вот, типа, домики там, вот такие, короче, разные, вот, разные, и... Типа, это какой-то симулятор игры, вот. А тут у нас 99 ночей. Такие картинки. Вот, это я. Вот, ну они вообще милота, просто особенно олень. Вот, видите, вот красный топор. Это в обычном сундуке у вас такой не появится, потому что... Вот, видите, вот этот красный топор, он у вас не появится, потому что у вас, типа, вы в обычном сундуке не появится, потому что вам нужно открыть золотой сундук или драконий. Вот, я открывала только 1 раз золотой, драконий не открывала. Вот, там только 1 на карте, 1 сундук золотой или драконий. Вот там, типа, только 1 сундук. Они очень редкие. Вот, ну, заходим. Раз 9 ночей, пока на загрузка. Попьем водички. Я могу к ним присоединиться, но я, наверное, не буду этого делать. Вот еще у нас 8 вот таких вот штучек. За них можно купить вот... Ничего здесь купить нельзя, типа, тебе могут дать. Вот, фишку. Уже 1 час остался до обновы. Так, все, я с пацаном, девчонкой, не знаю, кто это. Выходим со мной, потому что никто играть не хочет, потому что я так выгляжу. Надеюсь, ко мне кто-нибудь зайдет, пожалуйста. Ну, одна не выжила, поэтому... Так.
типа, какой-то у меня скин, они дружат, они, типа, заходят из-за какого-то тупого скина, блин. Это раздражает, честно. О, вот пацан тоже нубика, у него вообще какой скин, он ко мне зашел. У него 9 дней. Как раз видео мое пригодится. Вот, ну хотя бы вдвоем это хоть что-то. Вот, заходим. Так, убираем. Я уже профессиональчик. Так, так, так. Слушай, за кликание. Вот такое кликание у меня прикольное. Буква Ф. Ой, я мешок не достала. Простите, пожалуйста. Ф. Сюда пацан там пошел. Я играю с другого вообще компьютера. Вот, ну, я вообще играю с телефона. Вот, и поэтому у меня я так плохо играю. Так, нам надо добить до 100 огонь. Ну вот, доводим. Мешок. Фэн. Типа не всегда попадаются веточки. Ой. Вот, потому что... Ой, я постоянно куда-то просто нажимаю. Я пойду... Я хочу так. Вот потом будет у нас есть хороший мешок. Я вам так и не рассказала факты. Вот у нас есть что вот кто вообще первый раз зашел в игру, это советы для вас. То, что у нас здесь есть хороший мешок. Он попадается в сундуке. Вот. В сундуке попадается. И просто там кто-то из ваших товарищей может вам его принести, потому что тоже попался в сундуке. Вот. А еще, если еще второе, то что вам может в сундуке обычно попасться топор хороший мешок, хороший старый фонарь и кожаная кофточка, футболочка, броня, я не знаю, как это называется, вот, который хп пропадает, но не сразу. Вот, я еще не проверяла. Ну вот, потом у нас еще может попасться какие-то семена и вообще там много всего. Вот, и вот это все как бы можно убрать в мешок. Вот, видите, у нас, вот если вот так вот я навожу, вот здесь вот у нас сбоку, вот здесь вот, вот. Короче, здесь у нас будет кнопка, чуть повыше там, кнопка магазин. Опа. Магазин это, если вы не знали, это вот убрать типа в мешок. Вот, видите, магазин написано. И растить, и там перетащить вот мышку у меня. Так, вот я типа нажимаю, и я перетаскиваю вот сюда, вот она летит. Вот это тоже, я сейчас
Растить буду, наверное, нажму на буковку, с вами нажму на буковку Е, чтобы растить. Ой. У нас так 2 дня только. Вот. Где-то кнопка. О, у нас костер потушен. Замечательно вообще. У нас, так, наверное, у нас сбежал от нас пацан. Да, наверное. Вот, да, мы с вами одни. А почему? Я нажму на букву Ф. Обязательно нажму на букву Ф. Почему-то у нас не загорается костер. Я не знаю, что делать. Загорелся. Вот, теперь пойдем еще рубить деревья. У нас еще там дерева нет? Нет, у нас там нет дерева, к сожалению. Так, берем сейчас у нас топорчик. И рубим. У нас срубилось дерево, и сейчас мы его уберем в мешочек. Вот. Кто играет с компа, как бы каждому вот здесь все видно, вот как играть с компа. Но сейчас вот что это за удивительная штучка. Да? Это уголь. Уголь, это он тоже делает костер с вами. Мы сейчас пойдем делать костер. Опять же у нас потух огонь. И нам об этом не говорят. Сейчас мы выкладываем. Вот у нас осталось одно дерево. Вот что у нас ночь. Ночь. У нас история. Это кости. Это олень. Это как бы культисты. Это были культисты. Вот. Вот, это у нас там культисты, их надо, короче, убивать. Ой, сделали немножко огня с вами. Ой, как-то слишком громко. Поэтому сейчас мы будем ждать утра, чтобы пойти за едой и за огнем. Наверное, пойдем делать хороший мешок. Да, надо. Я вообще не знаю, что я сейчас сделаю. Это что за звуки? Ты голоден. И такая музыка. Так.
О, появились лягушат. Вот видите, лягушки заспавнились. Вот, лягушки у нас заспавнились. Тут у нас всегда рыбки были, поэтому. Меня почему-то не предупреждают, что у нас закончился огонь. Вот видите, вас убивают лягушки. Я уже, мне кажется, не выживу. Вот, да, я не выживу. Все. Я не разбираюсь в этой системе. Бежим, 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 бежим. Я ощенниша. За мной гонится, я голоден. Интересно, кто у нас там смеется. Вот сейчас я умру. И как бы к вам вернусь. Вот, сейчас, наверное, умру. Вот.